Летом, когда люди постоянно под кондиционером или вентилятором, иногда вот это горло болит или кашель. Вот постоянно сухая кашель вот у многих вот бывает. Вот желательно, вот первый вариант, значит, надо сохранять тепло вот здесь. Вот здесь, если точка, вот где, смотри, вот это здесь ямка, вот здесь ямка, вот это тоже китайская медицина, тоже это точка тенту, точка тенту, можно массаж, вот сначала массаж, если насильно холодно, тогда потихоньку массаж делайте, чтобы не так больно. Это тоже облегчите вот это вот здешние боли. И если кашель, тогда обязательно надо так держать вот рукой, вот это, чтобы тепло перешли вот внутреннее. Если здесь хорошенько вот это сохраняете тепло, и кашель тоже легко вылечить. Вот это первый вариант. И второй вариант, вот это сзади, вот эта часть, еще дальше, где вот это легкие, тоже очень важно, тоже нужно содержать, сохранять основное тепло. Если там всегда холодно, тоже это кашель не останавливается. Конечно, вот можно айджу, можно через айджу, но айджу вот здесь немножко можно так держать, но не долго. А основному вот надо здесь побольше греть. Вот где вот дачи, вот это. И вот пониже, где легкие, и это тоже нужно. А потом поясница, и вот это живот тоже нужно. Потому что если у нас по нашему теории, значит, легкие соединяются с кишками. Поэтому, если кишки, вот проблема, пробка примерно, тогда вот легкие тоже бывает проблема. Поэтому, если проблема с легкими, тогда тоже нужно лечить вот это, где животе, где кишки, вот желательно через айджу, потому что это хорошо помочь восстановиться тепло, вот это тепло тела.